Ребята, всем привет! И сегодня у нас ролик про тот самый нож, который вы в комментариях просили. Leatherman Skeletal, да, Федь? Да. Клевый ножик. Ну что, расскажи, что ты делаешь с помощью этого ножика? Я им стругаю не так часто. Больше всего я стругаю вот этим. Ну, это швейцарский нож, про него мы отдельно расскажем. Ну расскажи, покажи, какие у него функции есть, какие лезвия и все такое. Тут Да. есть основное лезвие, тут еще есть специальная штучка. Вау, смотри, какой Чтобы классный. резать коробку. Ну это острый нож, да? Да, вот сверху острый. Да, Потом тут есть еще отвертка. да. Есть еще вот такие плоскогубцы. Да, слушай, Внутри штуковина, чтобы резать провода. покажи мне, какая она. Вот. Ага. И практически в нем больше ничего нет. Ну а отверточку покажи, какие есть типы на отвертке. Смотри, пап, вот тут можно поменять отвертку, если снять с другой стороны. А можно вообще положить новый такой. Это крестовая и обычная отвертка, да? Так она закрепляется. А А вторую покажи, как ты закрепишь. А вторую мы сюда закрепим легко. Так, ну, Это ну смотри, скажи, практически как вот всё. этот нож для твоей руки, он нормально помещается? Да, он очень Он небольшой, нормально. да? Да. Можно я посмотрю? Ребята, смотрите, ножик, конечно, для взрослой руки он немножечко маловат, да? Он такой компактный ножик. У него, кстати, есть прикольный карабинчик. Да, там еще можно использовать, чтобы открывать бутылки. Мгм. А что там для бутылок есть? Покажи, Ну пожалуйста. вот, это еще можно на себя вешать, но еще эта штука открывает бутылки. Мгм. Добавок. А сейчас у нас будет тест. Крафтинг. Что будешь делать? Покажи мне. Сейчас первая часть дерева. Это самое твердое дерево. Ребята, вот сейчас первый тест. Самое твердое дерево у нас. Такая вот доска. Давайте, начинаем. Ну скажи, как режется? Очень тяжело. Очень тяжело, да? Да. Попробуем воспользоваться штукой. А мне кажется, ты там попал в какой-то сучок, мне кажется, да? Или нет, нормально? А, слушай, все, стружки полетели уже, да? Да, но очень тяжело. Так, давайте Второй более... вид дерева. Это вот этот. Он не такой жесткий, конечно. Мгм. Это не бамбук, что-то другое, да? Нет. Тоже он очень жесткий. Кстати, ребята, эти дерево мы покупали. Да. Вот это одна из самых легких, смотрите. Да, вообще прекрасно. Видите? Да. Прекрасно. Ну покажи, какие тут улы, что ты интересного сделал с А ты помощью... забыл, пап, самое последнее дерево. А это Возьми- просто сучок какой-то, Да. да? Он очень легко режется, видишь? Да. Ребята, не забывайте про технику безопасности, что Федя иногда обрезается, Да. и вон у него палец, смотрите, немножко он подрезал себе палец. Будьте очень аккуратны. Федь, А покажи, какие вещи ты сделал, Вот всякие это интересные. мои самые любимые из всех. Что у меня их очень много, вот смотрите. Да, там целая гора всякого сделанного, крафтинга. Ну расскажи, что у тебя хорошего? Вот смотрите, ребята. Вот это один из таких ножей я сделал. Вау, это ты сам сделал, да? Деревянный ножик, да? У Такой меня типа еще есть кинжал. вторая модель такого, Ну давай на этот сейчас мы аккуратно посмотрим. А, как это друг- настоящий. Да, слушай, действительно прикольно ты сделал. Да. Потом мне еще очень нравятся вот такие деревянные. Колышки разные, да? Да. Вот это мой самый любимый из них. Еще я сделал бамбуковый трезубец и такой же штук. Так, покажи мне. Ну да, да, здесь наточенный такой этот трезубец, а здесь что? Какой-то... Это трезубец, а вот это, чтоб всякое вот так. Окей, что еще я сделал? Какой-то... А вот мой любимый почти. Вот смотрите. Да, да, слушай, такие опасные штуки ты деревянные понаделал. Так, ну что, как твой нож вот по системе, там, допустим, 10-бальный, насколько он тебя, если там сравнить его с чем-то? Я бы ему дал, наверное, С 10 баллов сколько? 8+. 8 плюс, да? Да. Хорошо.
Давай, а с каким ты сравниваешь ножом, если ты Давай будем с швейцарским. А швейцарскому сколько ты дашь? 9 плюс. Он 9 плюс. Но, ребята, Смотрите. давайте в другом ролике мы расскажем вам про швейцарский нож. У Феди есть вот такой прекрасный швейцарский ножик, он очень часто пользуется для крафтинга и на велосипеде даже с ним катается. Вот, но есть у него и второй, вот этот, который мы сегодня рассказывали. В принципе, у Феди инструментов для крафтинга очень много, и мы в следующем ролике расскажем про какой? Про швейцарский. Про швейцарский нож. Даже модель напишем и все такое. Ребята, еще этот тул очень хорошо подходит, чтобы подкручивать велосипед. Например, как вот эти вот тормоза. Видите, можно вот так подкручивать. Да, как прикольные плоскогубцы, да? Да. А что из отверток есть, что для велосипеда подойдет? Покажи. Отвертки тут, конечно, нет много чего, что надо отвертками подкручивать, но винтики и все такое. Винтики можно, да? Да. Да, ну слушай, в принципе, нормально. Получается, что вот такие можно подкручивать на самом деле плоскогубцами, да? А оставшиеся у тебя есть и крестовая отвертка, Да. правильно? И плоская. Еще Да. прикольно, что есть карабинчик такой, правильно? Да. Ребята, а теперь подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, не забудьте подписаться на наш инстаграм, нажмите на колокольчик. Всем пока-пока!